Этой талантливой бедной бабушке нужна помощь. Однажды ее внук плакал, потому что его отец допил все перловое молоко. Бабушка своей блестящей идеей нарисовала десятки маленьких черных жемчужин снаружи стакана и налила туда рисовый суп для своего внука. Внук был очень счастлив увидеть это и наслаждался домашним завтраком. На следующий день, когда внук увидел отца, кушающего лапшу быстрого приготовления, он снова заплакал. Бабушка быстро сварила лапшу и налила ее в чашку, и он быстро съел это. И снова, когда он увидел, как его отец пьет содовую, бабушка с ее безграничными идеями взяла баклажан и положила его в бутылку с содовой, и затем налила туда холодную воду. Бабушку никто не смотрит, и у нее почти нет подписчиков. Помогите ей своим лайком и подпиской.